И вот после общения с вами, естественно, прямо небо и земля. Пошли звонки, пошла динамика. На сколько раз мы подняли вашу эффективность по количеству звонков и буст мы для вас сделали? Полу ЛОИКС 10 раз больше. Я вот сегодня подписал заказ на 4000 долларов с ЛОИКС. Меня зовут Вадим, я занимаюсь производством лестниц. Все, что связано с лестницами. Перильное ограждение, ступень, каркасы, металлокаркасы. Скажите, пожалуйста, до співпрацы с нами, взагалі, как як вас... какое у вас было отношение до LX, как вы до ней относились, и были у вас какие-то там там стереотипы про по этой платформе? Ну, скажу так, не сильно хорошие, но у меня все время была реклама в гугле это сайт. До военного времени все как бы было хорошо. После военного времени как бы сайт стал сдавать и сдавать достаточно серьезно. И я понимал, что я общаюсь со своими коллегами, и некоторые говорят, что уже как бы сайты это хорошо, но сейчас важны уже там какие-то соцсети, какие-то рекламные платформы. Очень много заходило, потому что мой сайт всегда был на первом месте. И очень много заходило предложений продвижения ТВХ. Я к этому относился вообще, по сути, никак. Потом я начал задумываться и думаю, дам самостоятельное объявление. Но оно получилось криво косо, но при том пошли звонки, потому что по сайту звонки уже все меньше, меньше, меньше. Начал давать x Я рекламу, оно начало работать живее. И вот после общения с вами, естественно, вы взялись, и я вам скажу, что это ну, ну, прямо небо и земля. Пошли звуки, пошла динамика. Супер, супер. То есть вы мало на увазі, что у вас было сумнево с приводом того, что взагалі просувание, что я буду краще сам просуваться, так? Да. Да, Але... сам, Сам, так як ви okay. діляєте це все, особливо я працюю з менеджером. Крины. Ну, це просто професіонально, професіональна. Скажіть, будь ласка, якщо брати по цифрам, відносно того, що ви робили, яка у вас була ситуація по дзвінках, і яка ситуація сталася після, тобто на скільки разів ми підняли вашу ефективність по кількості дзвінків, який буст ми для вас зробили? Опять таки по сайту, уже это знаю, ми вже точно знаємо, що до 10 до по X сообщения в Viber и сообщения в X в 10 раз больше, я не знаю, там. Два звонка в день, это железно-то. Идет. И заказы заходят даже не дешевыми. Какие у вас максимальный объем был за OLX за месяц? Ну вот я вот сегодня подписал заказ на 4000 долларов с OLX. Супер. Позавчера мне позвонили, мы договорились, и сегодня я принял заказ. И скажите, сколько вы приблизно вкладываете в OLX? То есть, честно, OLX там не за наши послы, а на платформу. Да, честно говоря, гораздо дешевле, чем вы мне говорили. у нас виходять, я не знаю, там 2-3000. Тот 2-3000 3, тобто -3 грн ми вкладаємо, грубо кажучи, там отримуємо обіг там від 5 5000 доларів плюс-мінус, так? Да, думаю, так може бути. Да.